голубой долине на Алтае, там, где ветерки в траве играют, где ручьи в камнях щебечут смело, золотая птаха звонко пела. Жила она, поживала, в небесах беспечно распевала, высоко парила над землею, хвастаясь одеждой золотою. Беркут грозно ее увидит, облетит, не тронет, не обидит. Страшный филин ночной чуть не слепнет перед красой ее великолепной. Выше гор летает золотая, будто лучик золотой сверкая. День деньской кружится над землею, удивляя своей красотою. Голубая долина изобильна, кедры птахи шишки дарили, цветы для нее расцветали, нес прохладу ручей хрустальный. Бывало, из ручья она напьется и опять в крутую синь завьется. Снова слышно по всему Алтаю, когда резвится птаха золотая. Но однажды утром белым, когда солнце в небе заолело, налеталась птаха, заигралась, бабочек перегонять старалась. На склоне холма рос кустарник, неприметный ершистый татарник. На него-то птаха опустилась, отдохнуть на ветке примостилась. А кустарник нескладный и колкий спрятать не успел свои иголки. Встрепенулась птаха золотая, взбеленилась птаха золотая. Куст проклятый, что же ты наделал? Я одна на свете белом. Почему же ты меня не холишь, а колючкою дурацкой колешь? Нет, такой обиды не спущу я, и тебе, злодею, отомщу я. Резко крылья над кустом взмахнули, стала птаха серая, как пуля, в воздухе мелькнула. Злобным свистом бабочек вспугнула, распираемая гневом вздорным, устремилась птаха к склонам горным. Там, на тучных пастбищах зеленых, козы белые паслись на склонах. Крикнула им птаха, подлетая: «Я сестричка ваша золотая! Он обидел меня, этот злющий, куст колючий, распроклятущий! Козы, тотчас в долину отправьтесь и с кустарником подлым расправьтесь!» Отвечали ей белые козы: «Непонятно нам твои слезы, не нужны нам колючки, мы сыты, успокойся и дальше лети ты. Да и нет тебе, птаха, веры, ты от злости сделалась серой». Сильно птаха на коз рассердилась, еще пуще она возгордилась. К лесу темному подлетая, видит, шастает волчья стая. «Братья, милые жадные волки, куст меня уколол иголкой, козы белые не заступились, с бранью на меня напустились. Нагоните-ка на них страху, вспомнят пусть золотую птаху». Ухмыльнулись волки, зарычали и сквозь зубы птахи отвечали: «Там, где зло живет, добра не ищут. Нам и здесь в лесу хватает пищи. Ты сама, пока летала в гости, стала серой, точно волк от злости». Снова птаха свечкой в небо взмыла, полетела к дальнему аилу, где охотники заночевали, в сумерках неспешно чаевали. Затрещала птаха, что есть силы, помощи опять она просила. «Храбрые охотники, братья, не могу с обидой совладать я, не ушла от беды неминучей, куст меня поразил колючий. Жаловалась козам бородатым, слушать не хотят меня, куда там? Волки те меня отругали, жирной падалью вслед мне рыгали. Ну-ка, вскиньте, охотники, ружья, перебейте волков непослушных». «Что ты, птаха, придумаешь тоже? Нет нам дела до обид твоих ничтожных. Понапрасну пули мы не тратим, осенью поедем белковать мы. Растолкуй нам лучше, что случилось. Ты от злобы, что ли, переменилась? Ведь была золотою, нарядной, стала серой, как порох зарядный». «Вспомните еще меня, лентяи!» — прошипела птаха, улетая. «Погодите, найду я управу на ленивую вашу ораву!»
С охотниками побранившись в волю, полетела к хлебному полю, к мышиным норам укромным, бесчетным, глубоким и темным. Близко-близко птаха подлетела и притворно жалобно запела: «Ах, вы, мышки мои полевые, ласковые, милые такие! Куст колючий меня обидел, свет такого злющего еще не видел. Жаловалась козам белым, не сочувствует ни словом, ни делом. Злых волков умоляла помочь я, прогнала меня стая волчья. Охотники и те не пригрели, пуль своих на волков пожалели. Мышки, знаю, вы лисы хитрее, вы охотников метких мудрее. Как пробраться к ним, сообразите, мешки с порохом перегрызите». Мыши птахи из нор отвечали: «Невдомек нам твои печали. Нынче в поле урожай небывалый, зерен впрок запасли мы немало. Тормошить охотников не будем, зло чинить не хотим добрым людям». «Но ведь просит вас не простая, а единственная золотая. Все должны предо мной преклоняться, все должно для меня исполняться». Мышь-отец из норки показался и на задних лапках приподнялся. «Слушай, птаха, что тебе скажу я? Нет, не золотая ты, гляжу я. Ты серей мышиных спинок наших, ты темнее нор, чернее пашен». Птаха слушать больше не хотела. Злобно хлопнув крыльями, взлетела, покружилась в небе ясном и спустилась к девушкам прекрасным, что у белых юрт напевали, свадебные платья вышивали. Громко птаха им закричала, льстиво их она величала: «Девушки, мои дорогие, вы красивые, пригожие такие! Да чего ж румяны вы да юны, лица ваши светятся, как луны! Уколол меня кустарник зловредный, кто же мне теперь поможет, бедной?» К белым козам я обратилась, волки серые не пожалели, крылья я унесла еле-еле, слез охотники не понимали, жалобам моим не внимали. Залетела я к мышкам-полевкам, разжиревшим от зерна плутовкам. Их молила я тоже впустую, не жалеют меня золотую. Вы, красавицы, поторопитесь, за сиротку бедную вступитесь, поскорее заступы берите, норы гадких мышей разорите. Девушки неспешно отвечали: «Платье мы готовим для венчания, скоро наша свадьба, и к тому же у мышей мы зла не замечали». «Но ведь я одна на всем Алтае, шелковистая, золотая, неужели обидчикам простите, тотчас за меня не отомстите?» Оторвавшись от своей работы, удивились девушки: «Да что ты, кто тебе сказал, что золотая? Серая ты, злостью налетая, вместо перьев золотого шелка тощие колючие иголки». «И на вас я отыщу управу, будет вам расплата не по праву!» Птаха на прощание просвистела и, стремглав, к старушкам полетела. «Бабушки!» Еще ныряя в тучах, пела птаха: «Вы добрее внучек, краше молодости ваша старость. Мне ж, сиротке, столько бед досталось. Впился куст в меня колючкой острой, к белым козам я пришла, как к сестрам, но они меня не пожалели, на кусте колючки не объели. Я пожаловалась волчьей стае, волки белых коз пугать не стали, и охотники не пособили, из ружей волков не перебили. Поленились мыши полевые, перегрызть мешки пороховые. Понадеялась на ваших внучек, от шитья не отрывают ручек, нор врагов моих не разоряют, да еще меня же укоряют». Старушки головами покачали, но не сразу птахи отвечали. Пошептавшись сперва меж собою, зашумели, как деревья, листвою. Сказали бабушки дружно, стоит ли печалиться, не нужно мелкие свои обиды множить, из-за чепухи весь мир тревожить. Видишь, ладим мы кошму из пуха, будет в юрте и тепло, и сухо. Внучки свадебные шьют наряды, баламутить белый свет не надо.
Бабушки: ну я же не простая, посмотрите, я ведь золотая. Переглядываются старушки, будто не поверили друг дружке. Еще раз на птаху поглядели, и как ребятишки загалдели. Может, и была ты золотая, а теперь ты дряхлая, седая. Злость до срока сушит, старит душу. Вовремя угомонись, послушай. Сделалось еще обидней птахи, злее, резче стали крылья взмахи. Над пустыней желтой за барханом встретилась со смерчем ураганом. Мыслями с Алтаем распростилась, к ветру чужеземцу подольстилась. Здравствуй, желтый ветер, брат мой старший, крепче нету давней дружбы нашей. Видно, жить не можем друг без друга, я твоя сестренка и подруга. Были, есть и будем неразлучны. Слышь, задел меня кустарник злющий на земле моей. Промчись над нею, всех кустов ты злее и сильнее. Козы мне помочь не захотели, куст не затоптали, не объели. Козам отомстить волков просила, лень да сытость их лишили силы, и охотники меня прогнали. Для волков им, видишь, жалко пули. Мыши полевые в подземелье, даже те ослушаться посмели. Девушки, что платье вышивали, тощей иголкой обозвали. Обращалась к сморщенным старухам, заняты они своим дурацким пухом. Вот как! Желтый ветер удивился и разгневанный остановился. Смеют ли они тебе перечить? Налечу, развею, покалечу. На душе у птахи легче стало, жалостно она запричитала. Взвейся, желтый ветер, вихрем черным, отомсти им черством непокорным. Без пощады отомсти, пусть знают, нас с тобой со страхом вспоминают. Грозно желтый ветер встрепенулся, страшным вихрем черным обернулся. На Алтай наслал он непогоду, вмиг перемешал песок и воду. Вниз потоки мутные обрушил, залил юрты, напугал старушек. Клочья пуха белого летели по небу, как снежные метели. Как старушки не перепугались, в чем причина, сразу догадались. Эта птаха злая не иначе. Вот гонец от них к невестам скачет, чтобы даром времени не теряли, мышек норы в поле разоряли. Девушек завидев, поднял лапку мышь-отец, схватив детей в охапку. Мыши все воил заторопились и в мешочки с порохом вцепились. Эй, беда, друзей охотник будет, ничего хорошего не будет. Видно, птаха горе насылает. Вмиг охотники коней седлают, обжигают сгоряча хлыстами, и айда за холм, где волчья стая. Волки хоть жируют 2 недели, конский запах различить успели, и скатились кубарем в долину, издали почуяв дух козлиный. Козы белые в лагу зеленом вдруг насторожились изумленно. По камням колючим побежали. Птаха, птаха, мы всегда их обожали, эти кустики, они вкуснее той травы, что всюду зеленеет. Право, нет еды нежнее и лучше, мы жуем все до одной колючки. Над долиною птаха летала, черным смехом она хохотала. Злостью новой она наливалась, хитрой местью своей упивалась. Время шло, и стало всем обидно, трусости своей минутной стыдно. Не сговариваясь, порешили: хватит, козы белые и волки клыкастые. У костра совет держали чинно храбрые охотники-мужчины. Застыдились девушки, невесты, бабушки не находили места. Даже мыши полевые покраснели от стыда впервые. Лишь теперь, опомнившись от страха, поняли: хитра, ничтожна птаха,
Сколько зла она натворила, сколько лживых слов наговорила, и прогнали ее всем миром, заодно с желтым ветром постылым. В небе таяла она постепенно, будто клок ядовитой пены. На Алтае, в голубой долине, ярко светит солнце в небе синем. Ручеек меж камушков резвится, и никто друг друга не боится. И цветы олеют, расцветая, зла теперь не сыщешь на Алтае.